Глеб, как настроение? Отлично! Как будто летом мы гуляем. Раз, два, три и лев. О, здравия желаю, судари и сударыни. Сказки в сказку хожу, и всем, кто нуждается в моей помощи, помогаю. От горя, от беды спасаю, в походы хожу, родину защищаю. И вот дорога меня всегда из походов обратно в сказку приводит. Слушай вторую команду. За мной, друг за другом становись. Друг за другом. С левой ноги в сказку шагом марш!